не знаю, у меня вот эмоций нет слов, потому что я очень довольна, я очень рада, что у меня все получилось, как бы я собралась и показала достойный результат. Это для меня рекорд, как бы, мой личный, как бы, и я не знаю, у меня просто эмоции, мне даже не знаю, как объяснить, это столько вот, ну, как бы радости, счастья, вот, того, что вот мое хорошее выступление. Но если я так буду работать и так прыгать, как бы, то можно ну, бороться за призовое место. Очень было неожиданно прыгать с Максимом, потому что мы все таки разные по росту и по физической подготовке, потому что мальчики сильнее. Но когда мы стали прыгать и Максим сумел подстроиться под меня, ну, довольно неплохо и очень хорошо. Мне нравится прыгать с Максимом. Все-таки открытый бассейн это тоже другие ощущения, как бы ты уже как в воздухе, а закрытый бассейн, конечно, ну мне нравится больше. Открытый это солнце, дождь будут проводиться даже и в дождь соревнования.